Жил-был щенок, хитрец и забияка. Нашалит, набедокурит, и всегда у него отговорка готова. Это я понарошку. Так и прозвали его понарошку. Хотя на самом-то деле кличка его была Рекс. Захочу и понарошку, пробегу я всю дорожку. Понарошку всех щенят приглашу в знакомый сад. Это что такое? Цыпленок! А я тебя догоню, все равно, честное слово, догоню! Не-не-не, подожди! Давай я тебе хвостик отряхну! Ой! Ой, что это? Ой, кто это? Ой, как он спит громко! Налаялся вчера. Устал. Ой, ты что? Это я понарошку сплю. Понарошку? Понарошку. А на самом деле я мечтаю, когда я вырасту, когда я буду большим псом, я буду бабушке помогать. Ой, ты спишь понарошку, и бабушке будешь помогать понарошку. Раф. Да. Раф. Читай понарошку. Мелюзга. Чего? Чего это? Я не слышу. Молодец, говорю, понарошку. Захочу и понарошку принесу большую ложку. Понарошку целый пруд ложкой вычерпаю тут. Я ее мою понарошку. Моешь ты понарошку, а вот молоко вылокал по правде. Вот какой это был несознательный щенок. То котенка обидит, а то... Я будто страшная, я такая сторожевая собака. Ты понял? Понял. Только я вот что-то заикаться по правде стала. Ты не бойся. Ты знаешь чего? Давай с тобой вот сыграем, а? Вот ну хотя бы в салки, а? Тогда в кошки-мышки. Вот, ну. Эх ты! Так! Ну, понюши, ну и пусть! Захочу и понарошку! Разбужу я тетю-кошку! Понарошку с воробьем посмеемся мы потом.
Нет, не понарошку. Я заболел. Я лапу вывихнул. Теперь что, живой собакой не стану. Никогда. Ну, кому я такой вот нужен? Ой, да ты что? Что ты? Что ты? Да ты знаешь, как ты мне нужен. Я тебе нужен. А цыпленку знаешь, как ты нужен? И цыпленку. А главное, ты бабушке нашей нужен. Бабушке нужен? Да. Ее охранять кто будет? Я. Да, ты. А пока лежи тут. Я мигом. Ваф! Ваф! Цыпленок, что это с тобой? Летаю. Тебе еще нельзя. Разобьешься. Вон щенок понарошку допрыгался и лапу вывихнул. Ура! Ура! Бежим к нему! Будем в доктора играть! Будем его лечить понарошку! А лапа у него по правде болит. А я-то думал... Ой, бедный! Ага! Заболел этот понарошку! Очень-очень даже кстати! Среди зеленой травки растет и подорожник, которым очень просто лечить ушибы можно. В аптеку за лекарством друзьям бежать не надо. Когда само лекарство растет с друзьями рядом, приложишь подорожник и при любой погоде под листиком зеленым любой ушиб проходит. Долго болел щенок, лежал и думал. Маленькие они, а друзья настоящие. Я их не обижать, защищать должен. Вот сейчас разом всю эту самую капусту и съем. Чего ты, мой друг, так страшно рычишь? Понарошку, да? Это только рычит понарошку, а укусить может по правде. Извини, Рекс, это я понарошку. Давайте играть в салочки. Давай! Побежали! Побежали! Салочки, шустрая игра. Шустрая игра. Хороша с утра. Салочки, салочки, словно юркий мяч. Словно юркий мяч. Припустился скачь.